Всем привет, ребята! Меня зовут Валерия Изотова, и вы попали на мой канал. Сегодня я буду снимать опять же влог на природе. Поехали! Так, я сейчас собираюсь. Вот, надеваем курточку. И выходим. Ребята, сейчас я уже буду выходить. В общем, взяла я с собой гироскутер и буду на нем там кататься. Мне кажется, это будет очень прикольно. Так что поехали! Сейчас мы зашли в магазин Азбука Вкуса и купим какой-нибудь тортик. Ребята, посмотрите, тут есть чувисы Мариевой. Вот, и тут есть вот такие вот штучки. Они очень вкусненькие, я пробовала. Ребята, я уже приехала на природу, и со мной Алиса. Всем привет! И, ребята, кто и, в общем, хочет подписаться на мой канал, ссылка будет в описании. Так, мы, в общем, сейчас следим за собакой. Вот она убежала. Ну, как бы, да. Вот, поэтому это слишком странно. Вот, поэтому встретимся сейчас уже Идти домой. во дворе. Мы сейчас бежим за собакой. Это наша собака, но она от нас убегает. Вайс! Ну куда ты идешь? Что ты делаешь, Вайс? Вайс. Алис, как дела? Хорошо. Так, ну что ж, пойдемте во двор. Вайс, ко мне! Вайс! Почему все так плохо? Ребята, в общем, пошлите во двор. Мы сейчас будем жарить шашлыки. И пошлите. Да, Алис? Да? И мы, короче, взяли с собой скейты, гироскутер. Вот, два скейта, гироскутер. Наша, конечно же, собачечка. Смотрите, какая тут природа. Прям вообще. Ребятки, мы сейчас катаемся. Мы играем. Кто умеет залезать по канату? Я нет. Я могу, я. Да, сейчас, подожди, я могу. Нет, я не совсем умею. А я немножечко вот. Так что, я чуть-чуть. Кстати, да, это двор. Да, я попробую. И, поэтому мы, собственно говоря, тут и находимся. Вот, Валя. Нужно наверх залезть. Да, короче, я сейчас попробую залезть наверх. Ребятушки, я тоже лезу. Вот. Ой, что-то больно. Блин. Ребят, я уже залезла. Ладно, свалимся, подумаешь, башка оторвется. Действительно. Не залезай. Все. То мы сейчас встретились с моим братом, он просто был в гостях. Да, Алис? Вот, и мы его сейчас покажем, просто он там где-то на велосипеде катается. Вот. Ребят, вот я встретилась со своим братиком. Никита, скажи всем привет. Привет! Вот, и Шашлык мы сейчас... вкусный. Да, мы съели шашлык. Да, Алис? Да. Да. Вот, и сейчас мы будем... Что мы будем делать? Футбол или что? Да, футбол. Но Никита занимается футболом, поэтому он хочет футбол. Посмотрим. Ребята, ну что ж, мы все-таки решили не играть, потому что уже как бы, холодно, и как бы ни Алиса, ни Никита не захотели играть в этот футбол, потому что, во-первых, мокро, мячик грязный становится, уже неприятно играть, и поэтому я уже заканчиваю свой влог, и всем пока!